Самое лучшее, что можно было найти на Валбересе в такую жару, это вентилятор. Им я и хочу с вами поделиться. Без преувеличения. Это настоящее спасение этим жарким летом. Самое интересное, что с приходом холодов мы не задвинем его в далекий ящик. Потому что этот вентилятор еще и увлажняет воздух. Как будто этого было мало, и в этот вентилятор добавили отсек для аромамасел. А найти товар вы сможете у меня в Телеграме, ссылка на который в шапке профиля.